Расслабьтесь, закройте глаза, сделайте глубокий вдох и медленный выдох. Войдите в радостное состояние и наслаждайтесь визуализацией. Представьте себе, как вы сидите на мягком диване в своей уютной гостиной. Вокруг вас ваше любимое пространство, наполненное светом и радостью. Диван обит мягкой тканью приятного цвета. Он идеален для долгих вечеров с книгой или для просмотра интересных фильмов. Недалеко располагается великолепный камин. Его теплый свет мягко освещает комнату, создавая теплую атмосферу. Вы находитесь в пространстве, которое соответствует вашим желаниям и мечтам, и это наполняет вас глубоким чувством удовлетворения. Постепенно вы начинаете осознавать, что этот дом стал не просто местом для жизни, но и отражением вашей индивидуальности. Здесь каждый объект, от картин на стенах до мелких деталей декора, говорит о вас. Вы чувствуете гордость за то, что смогли создать такое уютное пространство. Это ваше пристанище, где вы можете быть собой. Представьте, как вы любуетесь интерьером своей гостиной. За окнами начинает темнеть, и в вашем камине разгорается яркий огонь. Вы слышите треск дров и ощущаете тепло, которое распространяется по комнате. Это тепло окутывает вас, как мягкий плед, создавая уют и защищенность. Вы смотрите в окно. Там совсем темно, и только маленькие фонарики освещают дорожки. Луна светит ярко, и звезды появляются на небосводе, создавая сказочную атмосферу. Вы чувствуете, как тепло камина дарит вам настоящее счастье и умиротворение. Расслабьтесь и сосредоточьтесь на том, как ваше тело успокаивается с каждым новым вдохом. Позвольте себе полностью раствориться в этом моменте, наслаждаясь каждым мгновением. Представьте, что вы включаете интересный фильм, сидя на диване, и накрываетесь мягким пледом. Вы с удовольствием погружаетесь в сюжет фильма. Вкусные запахи из кухни, где готовится ваш любимый ужин, смешиваются с неподражаемым ароматом дров в камине. С каждым мгновением вы чувствуете, как радость наполняет ваше сердце. Вы улыбаетесь, ведь этот дом — место, где сбываются ваши мечты. Все здесь создано для вашего комфорта и счастья. Вы понимаете, что сейчас, в этот самый момент, вы находитесь на правильном пути. Пусть теплота камина, уют и радость от покупки своего дома окутывают вас, словно любимый плед. Дайте себе разрешение чувствовать это счастье. Постепенно вы ощущаете, как ваше тело наполняется легкостью и энергией. Это спокойствие будет с вами еще долго. Позвольте себе запомнить это мгновение, этот внутренний комфорт, счастье и удовлетворение, которые вы испытывали. Ваш дом — это отражение вашей души, вашего характера и ваших мечтаний.
Каждый раз, когда вы проводите время в своей гостиной, помните о тех чувствах радости и счастья, которые переполняют вас. Позвольте этому ощущению радости становиться вашим постоянным спутником. Вы вложили душу в этот дом, и он теперь полон жизни благодаря вам. Замечайте каждый момент счастья и цените эти мгновения в своем новом уютном доме. Когда будете готовы, сделайте глубокий вдох, осознайте окружающий вас мир, откройте глаза и почувствуйте, как этот момент изобилия продолжает жить в вас. Вы — магнит для изобилия, и оно легко и быстро приходит в вашу жизнь. Повторяйте визуализацию в любое удобное для вас время, наслаждаясь процессом, погружая себя в состояние исполненного желания как можно чаще.